утро, дорогие телезрители. В эфире программа «Доктор И» мы ее ведущий Кирилл Рацик. И доктор Ирина Першина. Ира, ты слышала, к каким выводам пришли чешские ученые? Они утверждают, что двухразовое питание, состоящее из завтрака и обеда, способствует похудению, а также поддерживает здоровье людей со вторым типом диабета. Да, эта новость была опубликована совсем недавно в одном из известных эндокринологических изданий. Причем одни специалисты не согласны с выводами ученых, а другие полностью поддерживают эти данные. Как раз эту тему я предлагаю обсудить прямо сейчас. У нас в гостях врач-эндокринолог, диетолог Ольга Рождественская. Здравствуйте. Здравствуйте. От лица нашей программы поздравляем вас с обретением нового статуса кандидата медицинских наук. Спасибо большое. Но объясните мне, пожалуйста, почему врачи, эндокринологи, диетологи никак не могут прийти к единому выводу? Сколько раз в день правильно питаться? 2, 3, 6, 1? И что именно Да, и что именно употребляете надо в употреблять? приеме пищи? На самом деле все современные диеты – это не что иное, как нетрадиционные манипуляции потреблением энергии. Последние данные говорят о том, что смысл правильной вот такой диеты, назовем это на самом деле диета долгожителя. Мы увеличиваем время сжигания энергии. То есть получается, что у нас 2 приема пищи, все остальное время идет затрата энергии, сжигание энергии. И человек снижает массу тела, и на самом деле, если есть какие-то хронические эндокринологические, там, метаболические заболевания, как ожирение, предиабет, скажем так, снизить риски дальнейшего развития таких серьезных патологий. Если говорить о сахарном диабете, все мы знаем, каким образом вырабатывается инсулин в ответ там, на получаемую пищу. И вот такие большие промежутки между приемами пищи диабетикам, на мой взгляд, с точки зрения традиционной концепции, противопоказаны. Если пациент принимает сахароснижающую терапию, допустим, секретагоги, инсулин, то такой вид диеты противопоказан, потому что период, который отсутствует питание, период голода, очень резко и сильно может упасть сахар, получится гипогликемия, и это крайне-крайне опасно. То есть все-таки существуют те люди, которым данный вид питания, о котором мы сейчас будем рассказывать подробнее, не подходит. Абсолютно верно. Такой вид питания подходит идеально при диагнозе ожирения, инсулинорезистентность, предиабет. Итак, давайте разбираться, что такое двухразовое питание, в чем состоят его принципы. Принципы двухразового питания заключаются в увеличении времени сжигания энергии. Ну, например, у нас будет завтрак и обед, или завтрак и ужин, или, допустим, обед и ужин. Сейчас расскажу, в чем разница. Вот касаемо похудения и предиабета, очень важно, чтобы в завтрак не входили углеводы. Хотя нам всегда говорили классические геркулес, овсянка, сыр. Но на самом деле наши пациенты просыпаются уже с высокими сахарами, инсулинорезистентность, у них дикие позывы к еде, дикий жор, прям так назовем. И если мы еще поедим углеводистую кашу, фрукты на завтрак, то мы только усилим аппетит. Итак, завтрак должен состоять фактически из белков и жиров. Он должен быть без углеводов. И что должно входить в этот рекомендуемый завтрак? В завтрак обязательно должны входить белки, жиры и клетчатка. То есть это может быть какая-то рыба, это может быть мясо нежирное с зеленью. И клетчатка – это какие-то, например, овощи, да? Самое опасное в завтрак – упустить клетчатку. Нам уже сложно ее в течение дня нагнать. Поэтому внимание на белки, жиры и клетчатку. То есть это любая зелень или, в принципе, можно даже, ну, я иногда разрешаю 1 хлебец. А здесь у нас еще представлены орешки. Орешки – это хорошее белково-жировое дополнение. То есть можно из данных ингредиентов сделать замечательный салат. Авокадо, он содержит полезные жиры. Семейство лососевых рыб – это омега-3. Яйца – это прекрасный диетический продукт. То есть мы прямо с утра запускаем весь наш ресурс синтеза половых гормонов, потому что наши все половые гормоны, они как раз рождаются из холестерина, из полезного холестерина. И причем завтрак у нас достаточно сытный, потому что мы готовимся к тому достаточно длительному промежутку до следующего приема пищи,
пищи. И это обед или ужин? Расскажите подробнее, что это должно быть. Подождите. А сколько должно пройти времени между двумя приемами пищи? На самом деле время между двумя приемами пищи не менее 3 часов. И после последнего приема пищи до завтрака должно примерно пройти от 14 и более часов. И считается, ученые доказали, чем больше перерыв между ужином и завтраком, тем лучше чистится печень. Причем нужно понимать, что не обязательно каждый день соблюдать данную диету. Ученые доказали, что абсолютно правильно 2 раза в неделю может любой человек, неважно, Себе есть это диабет, позволить. себе это позволить, даже если у него нормальная масса тела. Профилактики вот именно заболеваний, которые в будущем могут у него развиться. То есть диеты долгожителей, опять же. А давайте представим себе, я проснулся, есть не хочу. Я выпил кофе со сливками, да, и потом через 3 часа я поел, позавтракал. Это уже 2 приема так не пищи пойдет. было. А почему? Все, только кофе выпил, и все. Со сливками. Это же ключевой момент. То есть это уже, можно сказать, позавтракал. Так, хорошо. Второй прием пищи. Да, вот. Дожили мы до До обеда. второго. Хочется о нем Да. узнать. Обед у нас должен быть обязательно с углеводами, потому что если мы полностью углеводы исключим, мы войдем в такое состояние, как кетоз. Да, мы при этом будем худеть. Это вот сейчас современная модная диета, которая называется кето-диета. Придумали эту диету для того, чтобы стимулировать функции мозга, да, то есть говорили, что это хорошо, такая диета благоприятно влияет при эпилепсии, профилактика Альцгеймера. Но на сегодняшний день доказали, что безуглеводная диета, долго люди на ней не живут. То есть уменьшается продолжительность жизни. Поэтому мы же хотим и качества, и продолжительность жизни. И уже 100% известно, доказано, что углеводы должны присутствовать в прием пищи. Углеводы желательно сложные, которые долго перевариваются. Но сейчас большой выбор у нас. Мы, соответственно, можем и какие-то овощи более углеводистые добавить, и, конечно же, крупы. Опять же, нам и клетчатка, и плюс еще сложные углеводы. То есть все получается, на самом деле, очень даже правильно и великолепно. Амарантовая крупа. Что это такое? Первый раз слышу. Это вот очень современное правильное питание. Амарантовая крупа, киноа. В этой крупе содержится больше белка, чем, допустим, в обычной какой-нибудь там гречке. Да? И, соответственно, мы с удовольствием применяем это в нашей диете у пациентов и видим очень-очень хороший результат. Подведем итог. Во время второго приема пищи в рационе должны присутствовать и белки, и жиры, и углеводы. Это, опять же, может быть рыба, это может быть мясо, это могут быть какие-то крупы. И вот сметана у нас здесь представлена как соус, какой-то жирный соус, как жирный компонент такого полноценного ужина. Самое важное – состав пищи. И понимать, что большая часть тарелки должны занимать овощи, зелень. То есть мы говорим так, что мясо или рыба – это должно быть на ладошку, а зелени – это на 2 ладошки. Вот примерно вот как бы система тарелочки, назовем это так. Путь к похудению – это всегда отказ от вредной пищи. Однако прежде чем приступить к какому-то периоду диеты, обязательно проконсультируйтесь с врачом-диетологом. Ольга, спасибо большое, что были у нас сегодня в гостях. Спасибо вам. Ира, скажи мне, пожалуйста, вот если я в 2 часа ночи просыпаюсь от дикого храпа своего соседа за стенкой, я могу вызвать полицию? Он храпит, как отбойный молоток. Это вообще нормально? Думаю, Кирилл, в таких случаях нужно вызывать не полицию, а скорую помощь, потому что храп – это не такой безобидный симптом, как может показаться на первый взгляд. И сегодня хотелось бы мне как раз поговорить о последних исследованиях ученых, которые доказывают, что мужской храп крайне отрицательно влияет именно на мужское здоровье. У нас в гостях врач-пульмонолог, профессор, доктор медицинских наук Андрей Малявин. Здравствуйте, Андрей Георгиевич. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот утро сегодня у нас как бы не у всех получилось доброе. Вот скажите, пожалуйста, я знаю, что после 40, если мужчина храпит, это в принципе более или менее нормально. Но так громко, ну это же никуда, ни в какие ворота не лезет. Ну, вы знаете, на самом деле храп-то симптом, но он не представляет сам по себе серьезной угрозы, потому что это просто расслабляются мягкие ткани глотки,
сужается просвет верхних дыхательных путей, и возникает вибрация, да, вот то, что в авиастроении флаттер-эффект так называемый. Он не несет в себе никаких патологических явлений, но, к сожалению, он является одним из предикторов, то есть предшествующих тяжелому поражению, которое называется ночное апноэ во сне. То есть остановки дыхания во сне, которые могут длиться от нескольких секунд до нескольких минут. И вот это вот очень серьезная проблема. Кроме храпа, это избыточный вес, это утренняя артериальная гипертония, особенно резистентная, это основные клинические маркеры, так называемые. И это несет в себе очень серьезные угрозы, потому что прекращение дыхания приводит к снижению насыщения крови кислородом всех тканей, прежде всего мозга. И после этого следует стимуляция дыхательного центра мозга, он включается, идет выброс адреналина, то есть все время как бы на подколках существует человек. И вот это бесконечная игра сосудов. Расширение, сужение. И вот это приводит прежде всего к так называемой эндотелиальной дисфункции. Дело в том, что у нас внутренняя поверхность сосудов, эндотелий, он гормонально активен, он регулирует сосуды. Мы говорим такой термин эндотелиальная дисфункция. За счет этого формируется артериальная гипертония. А что касается конкретно мужского здоровья, надо помнить, что эрекция – это наполнение кавернозных тел, куда подходит очень тоненькая пенильная артерия. И если есть эндотелиальная дисфункция, то потенция нарушается. Причем смена партнера не поможет. Давайте как раз перечислим все причины импотенции. Кирилл, я тебя попрошу визуализировать это на доске. Так, заболевание предстательной железы. Ну, это понятно. Чаще всего. Дальше. Гормональные нарушения, Это мы уже знаем, мы просто неоднократно об этом говорили уже в наших программах. психологические отклонения, сахарный диабет, а также, конечно же, атеросклероз. И сюда как раз добавляется храп как симптом проблем с верхними дыхательными путями и с нарушением сна в том числе. Да, синдром ночного апноэ. К какому врачу бежать? Строго говоря, этим занимается прежде всего пульмонолог, потому что первичная причина, если он владеет методиками, соответствующими диагностики и лечения. И это может быть сомнолог. Это очень узкая специальность. Она, конечно, в основном занимается не апноэ, а в основном нарушениями сна другими, но тем не менее. Ну и сексолог тоже должен владеть ситуацией. Что происходит после того, как к вам, как к пульмонологу, обращается мужчина с подобными проблемами? Для того, чтобы верифицировать диагноз, то есть понять, насколько часто возникают остановки дыхания и к каким последствиям они приводят, каковы, прежде всего, сердечно-сосудистые риски, для этого существует целая система диагностических процедур, которые за последние годы настолько упростились предельно. Если раньше нам нужны были отдельные комнаты, целая аппаратура с 12 датчиками и так далее, сейчас мы в основном пользуемся вот такими очень простыми датчиками, называется кардиореспираторный мониторинг. Он вешается на руку, один датчик на пальчик вешается, определяется сатурация, то есть насыщение крови кислородом. Эта аппаратура дается домой человеку, чтобы он не спал Домой. где-то в специальном учреждении, а Абсолютно. дома он себя сам Да, тестирует. на ночь повесил это все, включил, утром проснулся, принес нам на расшифровку. И мы получаем очень полную информацию о количестве эпизодов, о степени падения кислорода в крови и о рисках кардиоваскулярных. То есть, по сути дела, после этого начинается лечение. Что происходит дальше? Какое лечение, какие схемы лечения вы Схем на назначаете? самом деле немного. Их можно полностью забыть про лекарственную терапию, потому что на сегодняшний день ни одного средства, которое бы реально помогало апноэ, не доказана эффективность. В ряде случаев помогает, но редко, операции, лор-операции, связанные с иссечением избыточных тканей, исправлением носовой перегородки, но как самостоятельно практически не используются. Редко используются так называемые капы, одеваемые на зубы, выдвигающие нижнюю челюсть. Там есть проблема, они не очень приживаются в Российской Федерации, потому что для использования кап нужна полная санация ротовой полости, что, в общем, достаточно дорого. И достаточно тяжело в этих капах спать, потому что я как стоматолог одно время занималась этой проблемой, мы изготавливали эти капы, и очень мало людей, которые могли приспособиться к Да, ношению. комплайенс не очень высокий. Золотой стандарт
так называемая CPAP-терапия. CPAP – это английские слова Continuous Positive Airway Pressure. Всего-навсего в 1981 году Колин Салливан, австралийский ученый, предложил использовать неинвазивную вентиляцию легких для создания воздухоносного стента, чтобы не было перекрытия воздушных путей, создание небольшого положительного давления. Давление действительно очень небольшое, от 5 до 20 миллиметров водного столба. И для этого придумали приборы, CPAP-аппараты, которые за последние годы настолько усовершенствовались, что иногда меня вызывает удивление, потому что каждый год я на выставках вижу все новые и новые. Все более компактные, более изящные. Да, потому что компактные. Я помню еще те аппараты, которые там были 6 лет назад, они были такие громоздкие, и, на мой взгляд, спать в них также было невозможно. Сейчас вот вы подобный аппарат принесли с собой. Ну вот это он одна из так последних выглядит. моделей. Она весит, по-моему, чуть больше килограмма, причем это вместе с увлажнителем. Вот идет такая трубочка, вот маска, ну в данном случае носовые канюли силиконовые, которые подгоняются под размеры, очень удобно использовать, не мешают спать. Их можно снимать ночью, если есть необходимость. В чем прелесть? Во-первых, это прибор автосипап, то есть он сам определяет необходимое давление на каждом вдохе и выдохе. Это космический прибор, на самом деле. Кроме того, у него есть карта памяти. То есть не надо делать потом повторных исследований. Просто периодически пациент вынимает карту памяти, приносит нам на расшифровку, и мы смотрим все. То есть практически это жизнь сберегающая технология. Я должен сказать, что буквально в прошлом году впервые в истории Российской Федерации мы утвердили 2 национальные клинические рекомендации. Одна касается метаболического синдрома, и в том числе использования СИПАП-терапии, потому что меня всегда удивляют дамы, которые худеют, не анализируют эту проблему, потому что там тоже есть такая проблема. И вторая рекомендация – это лечение резистентной артериальной гипертонии и СИПАП-терапии. Потому что давно во всем мире известно, первая причина резистентной артериальной гипертонии и самая ключевая – ночное апноэ. Вы сказали, что это космические технологии. Наверное, и цена космическая. Нет. Нет. Вот стоимость вот этого прибора, ну, он совсем новый, он может быть чуть побольше, но это хороший компьютер. Но в чем еще прелесть аппарата? Его же прекрасно воспринимают партнеры по сну. Потому что больной не может ни храпеть, ни говорить. И прекрасно... И привязан. Ну, он не привязан, нет. Тут совершенно спокойно, вольно можно абсолютно не мешать. И вот вопрос комплаенса. Комплаенс – это приверженность лечению. Первая реакция – да я с аппаратом, да как я буду спать? Исследование проведено давно, когда автосипапов не было, и были вот такие машины, и они шумели. Вы знаете, какая приверженность? 4 года использования, 75%. То есть привыкают как к соске. Отлично. Привыкают. Вот такой приверженности нет ни у одного лекарства. А самое главное, что чем тяжелее апноэ, тем яснее результат. Потому что мы обычно даем там на 5-6 дней пробную, подбираем маски там и так далее. Потом приходит и говорит, слушайте, я 10 лет так не спал. Я 10 лет так не спал. Да я встал со светлой головой. И потенция вернулась. Ну, про потенцию могу отдельно рассказать. У меня мой давнишний приятель, долго я уговаривал все-таки обследоваться, полечиться. Он стал использовать аппарат, пришел и говорит, Андрей, знаешь, говорит, я за последние... А ему 66, наверное, лет, да. Я за последние 15 лет впервые увидел эротический сон. Я надеюсь, что мой сосед сейчас смотрит нашу программу и обязательно придет на прием к пульмонологу. Андрей Георгиевич, спасибо вам большое за такую интересную и полезную информацию, за то, что были у нас сегодня в гостях в студии. Спасибо. Всем здоровья. Ира, ты когда-нибудь обращала внимание на людей, которые в 7 часов утра едут в общественном транспорте? Они все похожи друг на друга. Они все стоят с такими каменными лицами, такое ощущение, что лица у них еще не проснулись. Зато я бодрый, свеж. Угадай, почему? Почему? А у меня есть маленький секрет. Какой? Я назло своему соседу, который у меня храпит за стенкой, пою во время бритья. И сразу чувствую себя прекрасно, у меня разглаживается все лицо, я просыпаюсь. Работает, правда, нестабильно и не всегда. Может быть, есть еще какие-то секреты? Я знаю, кто поделится с нами сегодня своими полезными советами. У нас в гостях тренер по фейс-фитнесу Ольга Малахова. Здравствуйте. Здравствуйте, Ольга, добро пожаловать. Доброе утро. Ольга, фейс-фитнес – это фитнес для лица, то есть зарядка для лица?
либо гимнастика для лица, как вам будет удобно это называть. Сегодня мы решили рассказать нашим зрителям о том, как наиболее эффективно с утра разбудить свое лицо. И мы ждем от вас какие-то ваши секретики. Конечно, я научу вас сегодня, как просыпаться безумно счастливой или счастливым и выходить из дома чертовски привлекательным. Ну что, начнем? Так, я готов на себе проводить эксперименты. Я сейчас вас хочу научить, как правильно и эффективно умываться так, чтобы убрать утреннюю отечность. Я для этого сниму очки. Да, пожалуйста. С чего начнем умывание? Универсальный способ для всех. Когда мы умываемся, мы используем какое-то очищающее средство специально для лица. Мы его наносим на руки и распределяем по лицу по определенным линиям. От центра к периферии. Мы наносим от середины лба. Начинаем с лба, да? Начинаем с лба. Ага. Да. Затем по носу к вискам, Под глазами. под глазами. Спускаемся чуть ниже по скулам, по щекам. И сливаем по шее. Давить сильно надо? Все с любовью. То есть ласкать себя с утра. Конечно, конечно. Таким образом мы на самом деле можем надеть на себя улыбку. Ольга, а какие ошибки может совершить тот человек, который умывается в первый раз согласно вашим рекомендациям? На самом деле ошибка здесь может быть только одна, когда мы очень сильно давим на свое лицо. Потому что эти практики очень простые, они подходят всем, они улучшают кровообращение и лимфоток. Часто бывает, что именно глаза выдают с утра то, что мы не выспались или не очень хорошо себя чувствуем, потому что появляются мешки, круги под глазами. С этими недостатками можно как-то бороться? Можно бороться. У меня есть старый бабушкин способ. И для этого нам понадобится ложка. Так, Самая простая чайная ложка. Ты со мной, Кирилл? да. Отлично. А почему она во льду? А мы сделали имитацию холодильника. То есть мне надо с вечера положить ложки в морозильник и с утра их доставать. Ни в коем случае, Кирилл. Когда вы утром проснулись, положите, пожалуйста, ложки просто в холодильник. Ни в коем случае не в морозильную камеру. Нужно, чтобы ложки остудились на пару градусов. Не нужно, чтобы они были ледяные, потому что мы можем застудить. А что мы им будем делать? А мы их будем выпуклой частью, потом, когда достанем из холодильника, будем прикладывать к нижнему веку и вот так вот слегка прокатывать. Ну, то есть получается такой прохладный массаж. Да. Это Он против очень приятный. синяков. Это против мешков и синяков. И прекрасно тонизирует лицо. А можно ли как-то усилить этот эффект, например, нанести крем и также ложками втереть или, не знаю, подогреть их? Да, конечно. Я не уверена, что Кириллу очень понравилась понравилось, я кайфую. эта техника. Тогда мой следующий способ, он больше подходит для женщин и называется самомассаж с ложками. Ложки, когда мы холодные, прислоняем к нашему лицу, они у нас нагреваются. Можно поставить с собой стакан горячей воды, опустить туда ложки. В этот момент нанести на лицо свой любимый питательный крем, либо масло для лица. И мы будем работать ложками, как нашим омолаживающим инструментом. То есть я Такой практически тренаж. угадала, Конечно, что ложками вы можно абсолютно наносить правы. и крем. Да, мы крем В смысле, нанесли. Да, мы сейчас будем массажировать. Это у нас такой ложечный массажер. И представляем, что на нашем лице уже нанесен крем, либо косметическое масло. Нанесли, потом берем теплые ложки и начинаем с вами как будто разглаживать лицо. Да? Да, лоб вверх. Делаем круговые движения в зоне межброви. Третий глаз тренируем. Расчищаем его. Мне нравится. Это очень приятная практика. Затем мы работаем с височной зоной, приподнимаем уголки глаз. Как вам удобно, можно будет вот так сделать. И по уже известной схеме мы с вами разглаживаем лицо от центра к периферии. А чем вы рекомендуете завершать такой необычный ритуал пробуждения? Это пробуждение нашего лица с помощью очень простого щипкового массажа. Можно его попробовать. Кирилл, повторяйте за нами. А просто... Легкими щипками. щипать себя Да. просто, Снизу вверх.
подбородка мы работаем с мягкими тканями нашего лица. Зона второго подбородка, у кого он есть, прощипываем. Ольга, спасибо вам большое за новые упражнения, которые обязательно обогатят мой утренний ритуал пробуждения. Спасибо вам огромное. Спасибо. С вами была программа «Доктор И». Смотрите нас по будням на канале ТВ-центр. Не болейте. Информацию о нашей программе ищите в социальных сетях и на нашем сайте. Увидимся!